Дядя Юр, как жизнь лесная? Ой, отлично. Чем занимаешься? Теплее станет, вообще будет хорошо. Пока прохладно еще, но обещают потепление. Ну да, вчера снежок шел. Да, был маленько. Точно. Чем сегодня займетесь? Теплицей поремонтирую. Вечером пойду сеточку закину еще какую. Ерунда. Как лесопедики? Нормально, катится. Задняя маленько выпускает воздух. Надо будет новую купить. Надоело мне ее штопать уже. Ну что, я к себе в лес, если что, заходите. Да, хорошо, спасибо. Все, хорошего дня. Да, спасибо, взаимно. Таня.